Я вітаю радіо скачів, радіо і телеканалу Чернівецький промінь це ластівне гніздо. З вами Богдан Ластівка, і поговоримо сьогодні на таку достатньо інтелектуальну тему, як шахи. кажуть, що шахи це гімнастика розуму. Шахи це по формі гра, за змістом мистецтво. А по труднощах оволодіння цією грою це наука. І у нас в гостях сьогодні людина, яка нам розкаже про шахи більш докладно. Це директор громадської організації Альянс професійних шахістів. Володимир Зав'ялов. Доброго дня, Володя. Здравствуйте, Богдан. Дуже приємно, що ти завітав до нас. До речі, хочу тебе віддячити тобі, потім після програми, за наше з тобою інтерв'ю, за наше спілкування. Ми давно знайомі просто з тобою і будемо спілкуватися так, як ми спілкуємось е, в житті. Шахи і Чернівці, давайте проліємо, давай з тобою проліємо світ на це. Тим більше що я знаю багато шахістів, які вийшли з нашого міста Чернівці. І останнім часом, що мене турбує або дивує, останнім часом. Десь 10-15 років, як шахи все менше згадуються, ми поговоримо про нашу переможецю пізніше шахматного турніру, Львів'янку, яка перемогла в чемпіонаті світу. Про це пізніше. А спочатку ми почнемо з історії. Шахи і Чернівці. Ну, во перше ще раз Богдан, спасибо тобі, спасибо слухателям, які нас слухають, і потім зрители, які будуть нас відео. Я, чесно кажучи, був. Был... приятно удивлен когда ты вот предложил вот такую вот тему потому что ты прав конечно же по сравнению с вот теми 70-80-ми годами когда ну шахматы ну можно сказать были ну чуть ли не спортом номер ну если не один то номер два в бывшем Советском Союзе угу. когда ну там, обязательно в программе время вечером выходил такой дядька э, гроссмейстер солидный у какой-то демонстрационной доски и рассказывал какой был сегодня там Эншпиль у Карпова и Карчного у Каспарова и Карпова когда чтобы э, достать контрамарку на в, в колонный зал дома Союза в Москве там надо было ну, я не знаю наверное там мать родную продать или преступление совершить потому что это было нечто было э, ну скажем так массовая популярность этого вида спорта была в Советском Союзе ну, сумасшедшая. Ну, наверное, еще потому, что был единственный телевизионный канал, выйдя на котором мы видели все, все и все, все я. Человеку, музыканту, артисту ну, уже было, достаточно было выступить один-два раза на центральном канале тогда, телевидении, и он становился автоматически звездой. Но потом почему-то вот шахматы э, каким-то образом угасли немножко. Я хочу сказать, что вот в начале 90-х в моду вошла такая игра, как наперстки. Люди начали играть Наперстке. Причем тем, кто играл когда-то в наперстке, сегодня они себя достаточно успешно чувствуют. Они являются директорами крупных компаний, фирм, руководят этими достаточно успешно. Я их поздравляю с этим. Я не буду называть фамилии. Мы все и так знаем, кто это. И таким образом, получается, что наперстки как бы заменили шахматы. Я вот так это увидел, почему-то. То есть, шахматисты, основные наши, уехали из черновцов, а наперстки получается, что да, вот так вот. Как ты вот это на сравнение такое такой юморное немножко конечно да, юморное да но Богдан э, смотри э, можно на ты да мы, не закрывают что мы нет, там безусловно, безусловно времени знакомо. да ну, да конечно вот э, даже в, э, в заставку к своей вот этой нашей передаче ты э, вот использовал такую фразу шахматы гимнастика ума э, как ты думаешь чья эта фраза я не помню автора, я очень много да. помню ну, на память. Приписывается она э, Владимиру Ильичу Ульянову Ленину. Так. Вот, лидеру, как известно, мирового пролетариата. Да. Ну, э, например, э, ну, наверное, люди старшего поколения помнят, что, на, например, в каждом кинотеатре висел, например, лозунг «Кино – важнейшее из искусства». Кто так. сказал? Ленин. Владимир Ленин. Ленин. Что? Все должны были ну, любить кино, развивать кино и так далее. Я вот помню, когда я пришел э, ну, первый раз в какую-то секцию, а надо сказать, что при Советском Союзе, ну, это была такая система, можно сказать, э, ну, как пылесос – пирамида, которая впитывала, ну, <laughs> отбирала и всасывала Разбирает все. Да. Да. То есть ходили и не только по шахматам. Я помню, на, к нам в школу там прямо на урок, например, завуч заводила какого-то там мужчину, который, например, говорил, «А ну-ка все встаньте. И потом показывал, ты, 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 там, мальчики, девочки, вышли, самых высоких. Это значит, приходил дядя отбирать баскетбольную секцию. Потом нас загоняли, например, в актовый зал какой-то мужчина на пианине что-то стукал <с <с этим самым там, и все должны были отстукать, отбирали куда-то там хор на музыку. И точно то же самое было и с шахматами, буквально на уровне школы приходили, я не знаю, как это по-современному, скауты вербовали. Вот. Была еще такая акция, называлась «Приведи друга». То есть меня привел в секцию мой товарищ, одноклассник шахматную. Вот, и ему сказали привести, например, еще с собой одного мальчика обязательно. Ну вот разными способами людей за, за захватывали, заманивали в разные секции. Да. да, Понятно. И вот я, к чему я говорю, первое, что я пришел там, на этой, в этой секции, и потом везде, где я вот ездил на разные соревнования, в любом шахматном клубе висел стандартный плакат, такой здоровенный, где вверху было написано ⁇ Шахматы ⁇ это гимнастика ума, Владимир Ильич Ленин. Потом была фотография вождя мирового пролетариата, который э, на острове Капри, где он любил... Э, ну, скажем так, отдыхать или, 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 скажем так, в изгнании быть, где он играл с лидером, опять-таки, пролетарской литературы Максимом Горьким в шахматы. Да. Потом была даже там какая-то диаграмма из какой-то партии Владимира Ильича Ленина. Вот. Ну, и как ты думаешь, если вождь когда-то сказал такое о такой виде деятельности, то, конечно, все последующие э, товарищи, вожди, мы должны были это ну как-то развивать и да. естественно притворять в жизнь я... мы помним еще вот сразу да? это если с текстом связать товарищи рабочие <свят> и <истянской> эволюции <свят> о необходимости которой все время говорили большевики свершилась тогда да. мы это запомнили ну, эту фразу конечно, да. вот. я честно говоря вот ну из литературы я не помню играл ли Йосифасыриной в шахматы у него были насколько мы знаем из истории другие наклонности вот. он скорее всего людьми играл как шахматы, не знаю насчет Никиты Сергеевича, но Леонид Ильич, например, он он шахматы боготворил и тогда считалось, ну как бы вам сказать вот э, в Советском Союзе было очень принципиально выиграть все у Запада. Да. Причем одно дело, когда ты, например, там, э, ну, грубо говоря, зорче, мече, там выше прыгаешь, ну, как меряют какие-то другие виды спорта, там легкая атлетика, там футбол, баскетбол, да, да. Э, шахматы меряют, кто умнее. И тут это было принципиально важно, вот это вот выигрывать это. Ну вообще это все-таки самая интеллектуальная игра, насколько я да. И естественно вот когда ну гегемонию шахмат после ряда ну после второй мировой войны там захватили Ботвинник, Таль, Спасский, Смыслов. Петросян, известные фамилии, которые люди старшего поколения помнят, и эти были, ну как профессора, это уровень как бы академика, то есть это серьезные, солидные люди, вот. И вдруг после Спасского ворвался некий там Бобби Фишер, Роберт Фишер, да, вот, то конечно это было, можно сказать, пощечина пощечина э, советской шахматной школы, и когда Карпов стал чемпионом мира, то при вручении ему вот там ордена, то э, э, Леонид Ильич сказал, ну, там, ну, я не могу, э, как ты, изобразить э, э, <inaudible> Леонида Ильича, но он сказал нечто такое, забрал шахматную корону, держи и не отдавай. Вот. вот так. Ну, я вот. Брежнев, все-таки, каким бы он ни был там, ты говоришь, что он любил шахмат, но его происхождение, потому что в воспоминаниях Брежнева я помню такой текст, самое дорогое воспоминание моего детства, это заводской гудок. Что такое заводской гудок? Какие там шахматы, друзья мои? Владимир Завялов, дальше продолжай, пожалуйста. Да. Ну, если мы так перескакиваем с темы на тему, но я должен сказать, что, в принципе, вот вспоминая дальше, уже после развала Советского Союза, обретение независимости Украины, первый президент независимой Украины, ну, это общеизвестно, и он во всех там интервью, там, и рассказывает, Леонид Макарович Кравчук, наш там бывший земляк, он, он просто фанат шахмат, он, он играет, и, в принципе, у них были еще был еще один такой игрок сейчас, конечно, он ушел с политической арены. Александр Александрович Мороз, бывший спикер э, и социалист, наш угу. самый главный. Вот вот они вдвоем это были два самых заядлых шахматиста. Э, в Верховной Раде проводились турниры. Даже я помню, играли матчи с Госдумой Российской Федерации. Ого, вот, я да, понял, да, я да, понял. Да, да, то есть, э, ну. Это, конечно, очень важно, когда руководители того или иного государства, скажем так, благоволят какому-то виду деятельности или виду спорта. И вот плюс, если под этим еще, я возвращаюсь к тому вопросу, почему когда-то шахматы были на, ну, чуть ли на первых местах, а теперь нет, они за это еще в это вкладывали какой-то идеологический подтекст, как соревнования вот, там, с Западом, там, с нашими потенциальными врагами. Вот. Это один момент, конечно, все эти аспекты в современном мире уже немножко ушли. Вот. И второй, конечно, аспект, ну, жизнь изменилась. Надо сказать, что любая деятельность сейчас... Спорт, искусство, оно пребывает в каком-то конкурентном, в конкурентной среде. Ну и вот представьте себе, раньше с чем могли шахматы конкурировать? Как ну, интеллектуальные, да? ну небольшое, небольшое отвлечение. У нас среди любителей шахматистов есть один, скажем так, священнослужитель. И вот буквально пару дней тому назад мы с ним такую задушевную беседу вели. А исторически, я знаю и читал об этом когда-то еще во времена нас. Средние века христианство и католическая церковь, и православная, в принципе шахматы считали достаточно бесовской игрой, ну, когда-то вот. Ну, и мы на эту тему с ним говорили, и он сказал, ну, понимаешь, как тебе сказать, ну, действительно, для спасения души... Шахматы ничего не делают. Это, скажем так, праздное времяпрепровождение. Праздное времяпрепровождение, которое можно было заменить молитвами, там, читанием, чтением духовных книг. Но, в принципе, ничего плохого они, ну, скажем, и человеку не дают. Так вот, возвращаясь к тому, что какая сейчас конкуренция на рынке праздного времяпрепровождения. Если есть фейсбуки, гаджеты, шмаджеты, какие-то там социальные сети, куча других э, возможностей человеку себя как бы занять, что шахматы, как и кстати многие другие и виды спорта и виды э, ну, искусства какой-то такой деятельности, они просто проигрывают. Друзі, ми продовжуємо. У нас в гостях Володимир Зав'ялов, директор громадської організації Альянс професійних шахістів. І сьогодні ми говоримо про шахи і чернівці. Володя, все ж таки, шахи і чернівці. Розкажи, будь ласка, що ти знаєш про чернівецьких шахістів, хто вони були? Скільки я знаю, що був такий Георг Марко, австрійський шахіст румунського проходження, один з сильніших в Австрії наприкінці 19-го сторіччя, початку 20-го. Віталій Бернацький, також український шахіст Смейстер, Артур Коган, Мирон Шер, Йосиф Рудаковський, Арон Майберг може багато дуже говорити. Я думаю, ти докладніше можеш в двох словах нам ем, пролити світло на це. да. Ну, конечно же, Георг Марко – это вообще фигура культовая, скажем так, это, ну, ты говорил, один из лучших матистов Австрии, но, можно сказать, уже и Европы, и мира. Значит, я помню, когда я учился и в шахматных учебниках неоднократно встречал его партии, но я и не знал, что он родился и mm -hmm. долгое время выступал и работал в Черновцах. Вот. Причем это он родился ну, буквально в середине 19 го столетия это то время когда ну, ну, очень многих еще спортивных игр еще не было и они не были придуманы и не было вот например международных федераций там, и каких-то градаций какие-то разряды и фактически шахматисты тогда делились на две большие категории ну, одна большая это скажем просто любители и вторая это топовые игроки вот. и знаешь как их называли как маэстро. Maestro, maestro. не вот так. мастер а маэстро то есть это очень близко было тогда вот когда ты говорил что и это правильно шахматы в основном это сплав скажем так спорта искусства и науки то в те времена это эпоха такая романтизма в шахматах да. это было скорее искусство скажем так один из первых теоретиков шахмат филидор известен нам по упоминанию в романе 12 стульев, когда Остап Бендер играл защиту Филидора и не знал, что, <laughs> что это такое. Так вот, Филидор, французский теоретик шахмат, он, он был композитором. композитором вот. Ну и первое, ну сейчас это считается как бы уже наивная его стратегическая мысль. В шахматах была, она формулировалась так, что пешка, душа, шахмат. Вот он считал, что надо, скажем так, в шахматной игре... Все-таки да, пешку. вот такой подход. Ну а вот, вот. меня интересует такая... Дальше, да. да, Я вам еще хочу сказать, что, ну вот если я почему о том времени говорю, что не то, что не каждый город, не каждая столица может похвастаться человеком, шахматистом вот тех времен. То есть вот таких, как Марко, ну понятно, он был, может быть, не в десятке сильнейших топовых игроков мира, но то, что где-то в первой тридцатке, например, это да. То есть вот по известной э, твоей формуле э, в мире только, только две, две столицы, столицы Тель-Авив да? и Черновиц. Да. да, я да. не уверен, что в Тель-Авиве э, в те времена э, был, э, скажем так, э, шахматист такого уровня. То есть вот. шахматисты Черновицкие выехали, постоянно выезжали в Черновиц. Да. И в связи с этим у меня следующий вопрос такой вот: как ты считаешь сегодняшним, сегодняшним управленческим государственным структурам ближе все-таки на наперстки или шахматы? По какому критерию они руководят страной? В шахматную сторону или в сторону наперстков? Как ты думаешь? Ну, если ты опять как бы сворачиваешь, я все-таки хотел продолжить черновецкую тему. <с. Ну, честно говоря, если мы говорим о шахмате как модели интеллектуальной, модели стратегической, где ну, надо очень глубоко понимать эту игру и принимать какие-то решения то ну скажем так я бы сравнил наших нашу власть и кстати и теперешнюю и прошлую ну она где-то на уровне второго первого разряда Угу. То есть даже не кандидаты в мастера скажем я понял, так, да. по шахматным принципам, уже далеко до мастеров и, соответственно, гроссмейстеров. Возвращаемся к Черновцам. Вот к Черновцам. А, ну, я, честно говоря, плохо знаю румынский период и что тут было с шахматами, вот. Но, скажем так, мой тренер, ну, который, в общем-то, взрастил всю шахматную плеяду. Черновиц, Буковинскую. Он сюда приехал э, в 1940 году, правда, потом ну, вернулся после Второй мировой войны, Альберт Александрович Гурович. Это считается патриархом, патриархом черновицких шахмат, о нем так и пишут вот, э, э, во многих э, изданиях, которые, собственно, вот, э, с, э, ну, с окончания Второй мировой войны практически до середины 80-х годов, все, что, извините, э, шевелилось в шахматах в Черновцах и на Буковине, это он, он э, было под его, скажем так... Э, патронатом и руководством. И, конечно, он достиг сумасшедших успехов в свое время по подготовке шахматистов. То, ну достаточно сказать, что в 1974 году, ну тогда это было, ну, были дворцы пионеров, да. Во всесоюзном турнире, который, ну, скажем так, был не какой-то один, а была какое-то отборочное сито, там надо было да. пройти вот, и попасть в эту Москву, и в которой играли в финале шесть команд. 6 команд. Так вот, первое место э, занял э, тогда Ленинград, а второе, третье поделили Москва и Черновцы. А следующие команды это были Рига, Баку, Челябинск, то есть Москва, Ленинград и вдруг какие-то черновцы. Можете то есть мы закисались да, между мегаполисов да, таких. Да. Ну так на минуточку, за Баку, например, играл тогда, ну это й год был, ну, наверное, многим скажет эта фамилия, такой себе Гарри Каспаров. Да, конечно. Да, за баку, конечно. А Сейчас за нашу активный, команду активные играли, играли ребята. Ну, некоторых я тоже хорошо помню. Они хоть старше меня были. Это Марик Рабинович, Леня Хинкис, Коган, Дворкин, Зусович, Сандулович. И э, вот э, интересный был формат этих соревнований вообще, это не просто играла команда на команду, а кроме вот, э, вот этой вот команды, где было 6 э, ну, юношей, 6 человек, была еще одна девочка, 5 э, мальчиков, одна девочка, еще к каждой команде был представлен э, гроссмейстер, гроссмейстер. И матч например там черновцы москва э, игрался каким образом гроссмейстер московский давал сеанс одновременной игры опять-таки возвращает все знают что это такое по э, известному персонажу остапу э, бендеру а э, черновецкий гроссмейстер давал сеанс московским и естественно складывались очки которые они набирали вот. и э, ну, у черновиц не было э, своего гроссмейстера до прошлого года я об этом еще скажу. И за нас играл гроссмейстер из Украины, из Ворошиловграда э -э, Геннадий Кузьмин, вот, э -э, который, ну, как поговаривает народная молва, он любил, э -э, ну, заложить заворотник, скажем так, и он не надеясь на то, что какие-то черновцы там что-то возьмут, он достаточно играл спустя рукава и после этого он признался Альберту Александровичу Гуровичу тренеру, что если бы он знал, что на, наши будут так мощно играть, он, конечно, бы не бухал. И... Понятно. Вот, то есть вот. э, давай я так, так мы сделаем, мы немножко обобщим, у нас еще есть о чем поговорить. Я, я хочу сказать, что черновцы, черновчане сыграли достаточно весомую роль. В мире шахмат, скажем, за последние, за последние скажем, да, 30-50 лет и до того, если мы австро-венгерский период вспоминаем, да как сейчас возрождаются ли шахматы? Восходят ли они на подобный же, скажем, пьедестал, как это было раньше? Можно ли вернуть состояние черновицких шахматистов и вообще черновицкие шахматы на тот уровень признания, который он был раньше? Ну, теоретически ничего невозможного нет, но э, практически я бы сказал, что э, э, в те времена, о которых мы говорили, и когда шахматы были достаточно популярны, существовала, я не берусь судить, хорошая или плохая, но существовала достаточно мощная система, система, э, ну, скажем так, воспроизводства этих шахматных кадров была э, э, очень э, разветвленная система всяческого рода турниров. То есть угу. э, я, когда, например, занимался и будучи школьником, я просто из турниров не вылазил из каких-то поездок. То есть мы постоянно куда-то ездили и были и, куча соревнований и по линии добровольных спортивных обществ и по линии там э, э, министерства образование, ну и так далее и тому подобное. Скажи вот, мне, Альянс а теперь, проф... теперь, да? Теперь, теперь. Э, к сожалению, эта система, а, ну, не говоря уже о финансовой поддержке, государство выделяло, поскольку считалось это, как я сказал, идеологической работой, э, все-таки эти люди могли конкурировать и с, с нашими, там, скажем так, оппонентами. Угу. Вот, э, э, достаточно щедро это оплачивалось, и было, ну, э, так, Банально это звучит, масса ставок тренеров. Я вот упоминал, что я первый раз пришел в в, в кружок шахматный. Так вот, этот кружок был при ЖЭКе. При жеке При ЖЭКе были кружки. Не говоря уже при детской юноческие спортивные школы, дворцы пионеров, общество добровольное. То есть, это, это не просто места, где можно было заниматься, но с точки зрения даже бухгалтерии. Это ставки, там были тренеры, квалифицированные. У меня первым тренером был Павел, ну, мы так его фамильярно называли, Павел, ну, в глаза, Павел Данилович Штернберг, тоже ученик Альберта Александровича Гурвича. Ну, на минуточку он тренер в жеке. Он стал мастером спорта, выполнил в полуфинале Советского Союза, уехал э, в Израиль и, ну, насколько я помню, он играл в команде э, ну, сборной Израиля на чемпионате Европы. То есть уровень можете себе представить. Могу, какой? конечно. Вот. А, второй, например, его тоже представитель тогда шахматной золотой молодежи Мирон Ноумович Шер, которого вот вы вспоминали, он, он сейчас один из ведущих тренеров в Нью-Йорке шахматных очень хорошо оплачиваемый и у кого э, э, в учениках э, ну, выдающиеся гроссмейстеры э, американские молодые и кстати одна наша черновчанка молодая девушка Ирина Зенюк вот она ну, родители выехали в шестилетнем когда ей было 6-7 лет вот она сейчас э, в десятке лучших женщин шахматисток Соединенных Штатов Америки вот. То есть, конечно, сейчас все, что делается, делается, ну, как говорится, не благодаря, а вопреки. Да, Скажи вот. мне, вот громадская организация Альянс профессиональных шахматистов сегодня что предлагает и какие ну, ближайшие мероприятия по шахматам проводятся, могут проводиться в Черносах, и что ожидается? Ну, наша организация, она молодая, она ну, полтора года. Вот. Но что мы, скажем так, успели сделать, потому что есть еще несколько шахматных организаций, которые занимаются шахматами. Это областная федерация шахмат, господин Куцак ее возглавляет. Угу. Городская федерация шахмат, Александр Михайлович Казимирчук ее возглавляет. Что мы сделали такого, чего не было, например практически за годы независимости это мы впервые в этом году вышли на мы со всеми коллегами разработали единый план и календарь шахматных мероприятий uh -huh. подключили и надо выразить благодарность управлению спорта областной администрации господин Витовский ну Полная поддержка во всех начинаниях Богдану Ивановичу и Дмитрию Васильевич Макаренко, управление физической культуры мисс Все вместе мы, скажем так, утвердили этот план и и в котором где-то примерно несколько десятков мероприятий шахматных на этот год, и вот он выполняется, и мы проводим соревнования, ну, мы больше проводим соревнования наш альянс, это официальные областные соревнования, отборочный чемпионат области по шахматам, финал чемпионата области по шахматам, чемпионат области мы провели до 10 лет, до 20 лет среди молодых, и в формате классики, блица, э, быстрых шахмат, потому что шахматы... Ну сейчас три вида шахмат есть. Угу. И в принципе э, вот сейчас у нас э, в субботу э, на Соборной площади будет э, ярмарок спортивный ярмарок, и вот там будет наша палатка, и мы будем э, тоже проведем, пригласим нашего мастера, проведем. Э, э, Сеанс одновременной игры для желающих и планируем где-то в, в, в конце июля, потому что 20 июля это Международный день шахмат и одновременно день шахи в Украине. Мы планируем провести такой мега турнир. Open для ну, национального уровня. С, я надеюсь, нам у нас удастся. То есть шахматы продолжают жить в Черновцах. Друзья мои, у нас в гостях был Володимир Завялов, директор громадской организации Альянс. Провести такой... Мы планируем турнир Омега Тур Open для ну, национального уровня. С, у нас удастся.